Так, всем привет, ребят. Что есть у нас? Вот такой вот замечательный мопед. Это Симфония 125. Обычное плановое обслуживание. Поменял ему масло. У двигателя вот здесь вот эту пробочку вот так вот скручиваете. Масло в двигатель сливается и 800 грамм через щуп потом заливаете. Здесь вот в редукторе вниз пробочка откручивается, сливается. Здесь вот заливается 1800 грамм редукторного масла. Ну и фильтр ему почистил, продул. Все. 5000 он проехал, фильтр не залезали, все сухо, чисто, фильтр как новый, ну чуть-чуть там было пыль, в общем, дальше будет спокойно ездить, просто продул. Остальное масло обычное плановое обслуживание. Так что все, поедет, всем пока.